К нам, значит, заехал на ремонт автомобиль, очень яркий, хорошо выделяется, с проблемой с двигателем. У нас, значит, непонятные стуки из-под капота. Ну, есть подозрение, что проворот шатунных вкладышей, поскольку это массовая проблема вот этих моторов. Здесь 2.4 бензиновый двигатель, V4 КЦ. Сейчас мы вам продемонстрируем. Сейчас у нас стоит задача, значит, снять двигатель, разобрать его, отдефектовать и понять вообще, стоит ли его ремонтировать или поменять на новый или контрактный. Ну, соответственно, здесь вопрос цены.